Доброе утро, друзья. Выехала я без вас. Звоню все время вдвоем на эти электронные ворота. Но тут я знаю, кто из стоящих машин выезжает. И стоим тупим потом, потому что они там переблокируются каким-то образом, пересекаются звонки. Ну, в общем, мы сегодня выехали как-то в один раз. Слава богу. Вот, ну чё. Какие дела? Мне сейчас нахлопал дождем от души просто. Давно нам обещали. И вот он наконец-то случился. Прям мощный. Я вообще не ожидал. Я выхожу из подъезда. Думаю, что? А как-то тихо было. Ну, никто не грозил. Без грома, без молнии. Но... В общем, походу у нас пошли дожди. Такой приглушенный свет. Так, манипуляция на дороге. Я был остановить там доброе утро, чтобы не растягивать его проездом вот по полицейским вот этим. Вообще у нас прекрасные дороги. Судя по тому, как я здесь трепыхаюсь, как будто я постоянно езжу по полицейским. Но это не так. У нас прекрасные дороги. Я не ропщу. Благодарю за это. Сегодня у меня пока работает скрипт. Что-то мне надо подрубать какой-то воздух. Что-то я там потею где-то местами. До сих пор не знаю, что делать со стеклами, чтобы они не потели. Как с ними биться? Так, на этом доброе утро предлагаю. Как считать закрытым. Ладно, до встречи в эфире.